Это дополнительный топливный бак объемом 120 литров. У нас запланированы длительные переходы, в которых прогнозировать, будет ли там заправка или нет, невозможно. Поэтому вот запасаемся топливом заранее. Мы можем не есть по 3 суток, можем не спать, тоже достаточно длительное время. Вот единственное, что нас ограничивает, это топливо. Когда квадроцикл останавливается, останавливаются и путешественники. Более 1000 километров от Петербурга до Ярославля они прошли за 2 дня. Причем средняя скорость их передвижения около 30-40 километров в час. Асфальтированных дорог они избегают и при любой возможности сворачивают на грунтовые. С собой везут только самое необходимое для квадроциклов. Здесь вот у нас мешочек волшебный с инструментами. Здесь есть все, что необходимо для того, чтобы разобрать и собрать полностью квадроцикл. Все съемнички, все ключи всех нужных размеров. Вместе 2 путешественников из Петербурга и 1 из Твери объездили уже практически всю Россию, Европу и добрались даже до Китая. По пути не только находят дороги, по которым многие автомобили даже не рискнут проехать, но и снимают на видеокамеру то, что никто не видел. А вернувшись домой, становятся другими людьми. Раньше я хотел, чтобы у меня был дом, был очаг, в доме было все очень хорошо. А сейчас концепция совсем поменялась. То есть не должно быть ни дома, ни квартиры, ничего. Ты должен быть максимально мобилен, минимум всяких бытовых и так далее вещей. Максимально у тебя должно быть здесь, максимально свободно. Максим Кевлов – капитан этой команды. Именно он поднимает всех ранним утром с восходом солнца и следит, чтобы ни минуты светлого времени суток не пропали. График нарушать нельзя. У всех путешественников есть работа, на которую они должны вернуться после отпуска. Все вместе они исследуют землю, людей и возможности квадроциклов уже 4-й год. Одной палатки им достаточно. У нас же есть хитрости, мы уже не 1-й год путешествуем. У нас, как у настоящих моряков, по одной невесте в каждом городе. Поэтому в палатку редко кто приходит ночью. В дорогу путешественники отправились уже сегодня. За 30 дней отпуска они планируют добраться до Сочи, а затем на пароме в Турцию и исследовать южный берег Черного моря. Зоя Рыжкова, Михаил Орлов, городской телеканал.